Ну что ж, пойдем помоем ноги, переоденем шорты. Хотя, может, даже не будем переодеваться, сразу помоем ноги, пойдем позавтракаем. Возьмем с собой в номер жратвы. На всякий случай. Вдруг, если я на обед не успею, там булок каких-то, чтобы в дороге перекусить. Сейчас посмотрим, что вообще там есть. Вот здесь еще тенек частично. Ох, как красиво. Я, наверное, украл всю красоту, которая есть в этом месте. В отеле на море, на берегу. Ну и также я отдал свою красоту на память многим, с кем познакомился. В виде фото, в виде каких-то роликов. Что ж, пойдем. Еще есть одно неисполненное. То, что нужно было, то, что хотелось исполнить. Оденем шорты. И здесь вот на подушечках расположимся. Аккуратненько, красиво. Очень мило. Ну что ж, вот еще один оазис, где вас угостят вкусным кальмаром, рыбом. Это ресторан ля карт. На закате. Красиво тоже. Так, встретимся в следующем ролике. Мира, любви, пока.